Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Бейза придумает для Гульсим что-нибудь другое и не позволит ей выдать себя. Мелих ждет, пока Синим выйдет из дома, и когда она появляется перед ним, Синим очень удивляется. Когда Мелих настаивает на разговоре, Синим говорит: «Давай поговорим позже, у меня сейчас нет времени». На похороны Ясемин пришли все. Когда он собирается пойти к Гэже Синим Мукаддер, госпожа Фадиме смотрит и не дает ему подойти. Вместе с Джихан Энгином они забрасывают могилу Ясемин землей. Бейза подходит к Ханчеру и грустно говорит: «Мои соболезнования, ты был последним человеком, которого я видел, я сейчас не в настроении сдерживать обиду, возможно, ты даже не успел попрощаться, последний раз он видел меня в утром, я видел его в последний раз». Бейза приходит к Гульсим и говорит так, будто пытается ее запугать. Пока все выражают соболезнования Энгину и уходят, дядя Эртугрул сообщает Джемилю, что отныне твой брат верен тебе, не оставляй его. Когда Джемиль приходит к Ханчеру и говорит, что отныне ты порвешь все отношения с Джиханом и останешься со мной, Ханчер соглашается и уходит с ним. Мелих хочет встретиться с отцом Синим и как можно скорее выйти замуж. Когда Синим говорит, что она не может просто спросить отца, ей нужно поговорить и с Джиханом, Мелих не соглашается поговорить с Джиханом, потому что считает, что с ним нет необходимости разговаривать. Когда Мелих понимает, что Синим колеблется, он говорит: «Я зря потратил себя, но обещаю вам, что больше не приду к вам, не позвонив и не спросив обо мне отца», и уходит. Дирья очень удивляется, когда Джемиль приходит домой без Ханчера. Все готовятся к свадьбе Бейзы и Джихана, и Бейза приходит в зал в своем белом платье на свадьбу. Они сидят за столом с Джиханом. Гульсим делает фотографии, чтобы увековечить этот момент. Бейза думает про себя, что теперь все в порядке, Йонка найдена, ребенок здоров, и Джихан скоро будет моим, я выиграл войну. Пока Ханчер убирается в доме, куда он идет на работу, его внезапно начинает тошнить, и он бежит к раковине. Собираясь жениться на Бейзе, Джихан вспоминает момент, когда женился на Ханчере. После того, как Бейза говорит «да», офицер спрашивает Джихана, и он вспоминает условия развода Ханчера и отвлекается. Когда Бейза подталкивает его Джиханом, он приходит в себя и бездушно говорит «да». Госпожа Мукаддер очень опечалена, но господин Нусрет и Бейза очень счастливы. Когда Ханчер садится, чувствуя себя слабым, приходит его начальник и говорит: «Но ты не мог так работать с тех пор, как приехал», говорит Ханчер: «Извини, кажется, я простудился». Когда его босс говорит, что не похоже, что у тебя простуда и что тебе не следует быть беременной, Ханчер внезапно теряет сознание и задается вопросом, возможно ли это. Пока Нусрет и Бейза сидят с Гэжой Мукаддер, Нусрет говорит: «Слава Богу, все идет хорошо, у нас на руках ребенок». Когда Джихан готовит чемодан и говорит, что будет какое-то время за границей, спрашивает Бейза: «Что это значит?» Не обращая на него особого внимания, Джихан поворачивается к Нусрету и говорит: «Бейза и наш сын находятся под вашей опекой». Когда Бейза спрашивает, сколько времени прошло с тех пор, как они поженились, и она оставляет меня одну, Нусрет говорит: «Отпусти ее и даже не приходить, пока не родится ребенок». Чего хочет слепой, так это того, что Бог дал ему два глаза. Даггер идет к врачу, узнает, что беременна, и даже слушает сердцебиение ребенка. Когда врач говорит, что ребенок очень здоров, и следующее, что ему нужно сделать, это узнать его пол, он со слезами на глазах говорит: «Мне не нужен кинжал, это дар Божий». Когда Ханчер выходит из кабинета врача и идет пешком, звонит ее начальница Сибель, Ханчер говорит: «Мне жаль, что работа в больнице заняла много времени, я сейчас вернусь». В то время как госпожа Фадиме скучает по своему сыну и тайно любит его, глядя на его фотографию, когда Айсу приходит к ней и говорит: «Мой брат прислал деньги, он спрашивает о тебе каждый раз, когда мы разговариваем», госпожа Фадиме показывает, что она все еще злится с ним. Когда приходит Гульсум и госпожа Бейза говорит, что все должны прекратить свои дела и прийти, и комната будет убрана, Айсу заходит внутрь, потому что началась ее ежедневная доза пыток.
Когда Ханчер пришла к госпоже Сибель, я услышала много руганий и спросила, как будет выполняться вся эта работа и будут ли приходить мои гости. Она сказала: теперь не ходи к врачу в мой день. Затем, когда он перечисляет много работы и просит его сделать ее немедленно, Ханчер приступает к работе, говоря: не волнуйтесь, я закончу все. Он не торопится с работой и никогда не бездействует. Тем временем Бейза продолжает нанимать уборщиц в свою комнату. Пока госпожа Сибель завтракает, глаза Хансера прикованы к варенью, которое он ест, но он не может его попросить. Убирая со стола, Даггер хочет перекусить, но не может. Когда Бейза говорит, что вещи ребенка приехали, поэтому я вам позвонил, Джихан говорит, что если вам это нравится, то во мне нет необходимости. Бейза говорит, что мне понравилось, но я хочу, чтобы оно понравилось и тебе. Джихан вешает трубку, говоря, что опаздывает на встречу. Джихан вернулся из-за границы, но о своем возвращении никому не сообщил. Когда Энгин сказал, что Ханчер остался у своего брата, а затем пошел наводить порядок в домах, Джихан спросил, не использует ли он акции, которые мы ему дали, и Энгин сказал, что не тронет ни копейки. Джихан спрашивает, как эта девушка. Неужели она даже не думает обо мне? Что бы сказали окружающие, если бы увидели ее? Разве они не сказали бы, что ее бывший муж сделал ее жертвой? Энгин продолжает свою жизнь с того места, на котором остановился, и говорит: разве ты не сделал этого, разве ты не решил стать отцом? Джихан впадает в депрессию, и Энгин советует ему тоже позаботиться о своей жизни. Когда Хансер приходит домой с работы, Дерья говорит, что она не заплатила все деньги, подходит к готовой еде и спрашивает, чего еще вы хотите. Ханчер говорит, что завтра я отдам ему всю свою дневную зарплату. Потом, когда он идет на рынок, он спрашивает, может ли он купить мне клубничное варенье, пусть даже самое маленькое. Когда госпожа Мукаддер Гульсум заставляет ее пить воду, она толкает стакан, швыряет его в стену и спрашивает, почему вы пытаетесь заставить меня пить воду. Бейза и все сотрудники бегут в комнату и спрашивают, что случилось. Бейза злится на них, спрашивая, почему вы пришли сюда слушать. Ханчер хранит деньги, которые он откладывает от своей дневной зарплаты, под диваном кроватью. А когда она пытается подсчитать, что ей нужно купить для малыша, то понимает, что у нее недостаточно денег, и задается вопросом, что делать. Когда Бейза высылает всех и спрашивает, о чем вы говорите при слугах, госпожа Мукаддер говорит, вы мне что-то даете в этой воде, я уже 2 дня не пила, я пришла в себя. Бейза говорит, что мы плыли и плыли, пока не дошли до хвоста, если дальше все испортишь, будет плохо. Госпожа Мукаддер говорит, что я сделала своему сыну плохие вещи, все это произошло из-за моих амбиций. На вопрос Гульсум, поняла ли она, что мы дали ей лекарство, Бейза говорит, заткнись, я ее успокоила, не заходи к ней в комнату несколько дней, держись от нее подальше и дай ей успокоиться. Дерья возвращается с рынка, и когда Хансер берет сумки из ее рук и спрашивает, что она ищет, пока ищет варенье, Хансер упрекает ее, говоря, разве ты не купила клубничное варенье? Дерья говорит, что рыба и халва хорошо сочетаются, а во время еды рыбы за обеденным столом Ханчера тошнит. Дерья, тебе не нравится, мы готовим, а тебе не нравится, завтра стройка. Когда Джамиль говорит, что девушка заболела, ей следует отдохнуть, Дерья говорит, что ты не можешь пропустить эту работу и говорит, если хочешь много спать, возьми алименты с мужа. Когда муж рассказал, что он вышел из особняка, рука об руку, даже не имея ребенка, Джамиль сказал, Бог его простил, у него не было ребенка. Я не хочу ни алиментов, ни ребенка от такого. Чувак. Он злится на Дерью за то, что она не подняла этот вопрос. Узнав, что Джихан Ханчер пошел делать уборку, он расстраивается, роняет обручальные кольца, выходит из дома и идет к двери Чмла. Когда Хансер, потрясенный разговором Кмла и Дерья, выходит к двери, Джихан видит его. Даггер говорит, что я не смогу позаботиться о вате твоего ребенка, но я обещаю тебе, что буду очень сильно любить тебя, я буду любить тебя вместо твоего отца, пусть эта ночь будет моим свидетелем, отныне мое сердце будет бить только для тебя. Джихан говорит, я не могу тебя забыть, каждая роса запечатлена в моем сердце. Не в силах сопротивляться, он идет к Ханчеру, и они с тоской обнимают друг друга.
Джихан говорит, что он не сможет этого сделать, это не может произойти без тебя, Хансер. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы увидеть больше видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.